Всем привет! Снова Приора. Ну и все-таки решился я на замену поршневой. И поршневая заменена. Делал местный мастер, моторист. Сейчас вот заведу мотор. Продемонстрирую результат. Так, сколько там градусов у нас сейчас? Где-то 55. Вот так работает мотор. Ну, по сравнению с тем, как он долбил, он просто дышит и шепчет. Я не знаю, это, наверное, самый тихий. Ну, короче, тихо. Тихо работает, тихо. Нет этого противного дизеления, этой долбежки, перекладки поршневой. Ну и сейчас расскажу, что да как и что почем. Итак, вот она, старая поршневая. Оказалось то, что все-таки бесстыковые поршни стояли там у меня. Но, то есть бесстыковые поршни, кто не понимает, это вот такие вот глубокие у них вот цыковки под клапана. И вот здесь такая выточка идет. Ну, здесь же вот масса теряется поршня. И ее вот сюда вот переносят, как бы отливку такую делают. Ну и на ней вот написано. То есть группа А 82,5 поршни, да? И здесь у нас дата изготовления. То есть эти поршни менялись в 23 году. То есть здесь стояли, значит, получается, родные они безвтыковые. Ой, втыковые, так сказать. Те самые, которые при обрыве ремня ГРМ загибают клапана. Ну и вот поставили вот такие поршни. Не знаю, с чем это связано. Может быть, с тем, что, может, загнуло у них клапана или что-то такое произошло. Ну, в общем, при вскрытии оказалось то, что цилиндры в хорошем состоянии. Добавили там хона. В общем, мастер добавил специально этой штукой такой. Вот. В принципе, кольца были хорошие, не залегшие, не засранные. Ну, короче, нормально все с этой поршневой. Единственное, то, что вот, видимо, побоялись поставить группу больше, чем это А. То есть А, это, видимо, с завода она шла. Вот. А сейчас-то поршни-то поставили группы С. Вот они. Мотор, деталь, Кострома. То есть они такие же, по идее, да? Такие же поршни, но через одну группу. То есть они больше. Вот новые поршни, они больше. И за счет этого они уже вот так вот в цилиндре не бултыхаются, как вот эти вот. И их бултыхание, оно вот видно, короче, да, вот эта юбка, она должна быть черная. Она вот так вот изношена. Вот, с этой стороны меньше, с этой больше. И все они такие. То есть все, короче. Все 4. Вот такая вот хрень. Ну, в итоге, значит, поменялись поршни, поменялись, значит, кольца, поменялись вкладыши. Вкладыши, вот они. То есть такие вот вкладыши здесь стояли. Так. Но они хорошие, чуть-чуть есть, короче, износ только пошел. Только начался как бы износ. Ну вот считай, вот это с 23-го года они, если стоят. Сейчас у нас 25-й, середина, да? Вот за это время. Сколько она проехала, хрен его знает. Ну, короче, это.
Ладно. Вкладыши. Так, что еще получается? Ну, прокладки, соответственно. В общем, вот накладная, кстати, кому интересно. Вот такие вот цены. Это вот на Ульяновском авторынке покупали все это дело. Ну, то есть вот сальники, вот, значит, вкладыши шатунные, вот шатунный вкладыш 1850, поршни 7000. Есть дешевле поршни, да, какие-то там СТК, по-моему, дешевле, и еще там какие-то. Но мастер сказал, лучше, говорит, подороже взять. Нахрен, говорит, короче, чтобы потом ничего, как говорится, береженого Бог бережет. Назовем это так. Вот. Так. Так, это сказал. Ну и получается, за работу он взял, значит, вот 20 тысяч. Плюс 15 тысяч, значит, на запчасти. И еще 2000 добавили, в общем, потом при расчете. Итого 37 тысяч у меня ушло вот на эту вот хрень. Какое-то самое дорогое масло взял он. Ну, я не знаю. Там Маши. Я вот раньше вообще даже не знал, что такое масло-то есть. Ну вот. Чек, кстати, на масло. Вот. Стоит оно 3,640 цена. Блин, не фокусируется никогда. 3,640 плюс фильтр 390. Вот такие вот пироги с котятами. Так, что еще? Насчет гидриков хотел сказать. Также дал ему, значит, гидрики бэушные. Я говорю, если там какие-то подозрения вызовут, голову уже он будет снимать. Кстати, он же голову еще делал. Он сказал, что там были не притерты клапана. И что-то там еще, я уже забыл просто. Ну и гидрики, в общем, вот если по гидрикам, значит, получается, что? Вот гидрик, когда вот так пальцем нажимаешь, он не должен нажиматься. То есть вот снятый гидрик, вот снял его с головки, так вот взял, нажимаешь вот так вот, он не должен прожиматься. Если он вот чуть-чуть прожимается, значит он теряет масло. Из него масло вытекает, он уже это. А если уж он вообще вот так вот, как кнопка, блин, нажимается, то тем более. Ну и вот он самые таким подозрительные гидрики, короче, еще заменил. А до этого мне также я пытался у другого человека гидрики, в общем, менял. И, ну, там, видимо, что-то он... Не знаю, короче... стук же был в поршневой. Тьфу ты, блин. То есть, дело-то не в гидриках было. Что-то я пардоньте, не в ту степь маленько. Так, ну вот, собственно, что я хотел сказать. Замена поршневой, вот цена на данный момент, значит, в 2005 году город Тетюши вот так вот обошелся, короче, вот этот ремонт. Да, вы можете сказать, вот дурак, нахер тебе это надо было, ездил бы, и ничего бы тебя это. Но зато, по крайней мере, теперь я не слышу вот это дизеление, да, вот каждое утро, особенно зимой. Зимой это вообще жесть. Это просто, он не стучал этот мотор, он просто трещал. Просто вот прям треск какой-то буквально был такой вот металлический. Вот, то есть это жесть была, короче. Ну, я такой вот немного перфекционист. И то, что должно работать без шума, должно работать без шума, по-моему. Если что-то шумит, это как бы не мой случай, не моя тема.
Ну вот, вроде все сказал. Всем пока. Продолжение следует.